Давай мы в сказку поиграем. Давай представим, будто мы уже давно друг друга знаем. И что вот друг друга влюблены. Как будто мы друг друга знаем не день, не год, а сотни лет. Мы только облики меняем из раза в раз, рождаясь в свет. И вот, родившись в новом теле, мы принимаемся искать, мечтать о том, как бы хотели найти друг друга и обнять. Бывает так, что темной ночью на небо звездное смотря, вдруг понимаешь, очень точно, ты есть, и я найду тебя. И ищем душу мы родную в других телах, в чужих глазах, к ним прижимаемся, целуем, но каждый раз душа в слезах. Душа с чужими быть не хочет, она тоскует по своей. И снова темной звездной ночью она кричит: «Найди, скорей!» И вот по непонятным нитям, по интонации в словах, по фразам и четверостишьям, по смыслу в присланных стихах, душа запела, засмеялась. Запел весь мир, весна пришла, картинка мира поменялась, твоя душа мою нашла.